Так, вот у нас получается здесь полностью сняли весь пол. Сейчас мы будем эти все лаги убирать, полностью чистить, готовиться к стяжке. Здесь все грунтовать и будем заливать стяжку. В стяжке у нас будет электрика, потому что потолок у нас не подвесной, поэтому вся электрика будет в полу и все штробы будут снизу вверх идти. Далее здесь у нас полностью тоже все снято, уже демонтировано. Это вот как раз ламинат лежит, паркет точнее. Начали строительный мусор выносить и стену, все разбираем. Пухто я заказал, все, готовимся к вывозу. 4 ребят работают сегодня.